не поступаючи в український бюджет. Податки сплачуються в Польщу, страхівки сплачуються в Польщу, техогляд робиться в Польщі. Границі практично паралізовані гігантськими кілометровими очередями. Велика черга, і стоїш 10 годин. Шаране, шаране. І сотні тисяч українців, які їздять на авто з іностранними номерами. номірами. Дешевше? Як дешевше? Мобіль дешевше, якщо п'ять державна в Курдон, то їздимо. Автомобилисты умело используют международное законодательство, чтобы не пополнять государственную казну. Основный способ э, уникнения от сплаты податков – это ввезение транспортных средств на иноземные регистрации. В Украине процветают серые схемы импорта иномарок. В доле – все. А на да. То, чтобы безручно заехал в... 100 гривень пограничник, 200 гривень паспортист, 200 гривень контрик і 400 гривень метрик. За такий в'їзд платиться від 50 до 120 доларів і, і іноземець сідає і провозить автомобіль в Україну. О безпечності на дорогах країни і речі немає. Я дуже багато Аварії, які просто в яких участь беруть автомобілі на іноземній реєстрації, і найгірше це ситуація, що в такому випадку просто дуже важко знайти. Тим часом в сусідній Польщі на регістрації таких авто процвітає ціла імперія рішал. Пане за заберіть руку працює, пане Анже, пане

Польские власти решал, почему-то упорно не замечают. Ест, они не Хуже всего то, что они не реагируют. Я думаю, я думаю что, что у них есть своя выгода в этом раз, не они не никак не реагируют. Не И тоже, ну, очень не любят журналистов. На Украине... Не плачет, то, то, Отношение властей соседнего государства объясняется банально. Мзда за регистрацию авто украинцев, страховку и техобслуживание. А это ни много ни мало сотни нелегальных миллионов злотых, не считая теневого оборота империи польских решал. И ни в каких случаях нельзя этим людям приписать какого-то преступления. Несмотря на абсурдность ситуации, украинские власти упорно не хотят понизить налоги и пошлины, направив все эти деньги в наш бюджет. А распиаренные поправки к законодательству рассчитаны исключительно на богатых. То для тих, хто має гроші, то собі будуть каяни гнати. Якісь там по 4 купа, по 5 мотори, і вони просто будуть ну, за дешеві гроші розмитнювати. И пока политики и чиновники декларируют миллионное состояние, рядовые украинцы становятся заложниками полулегальных схем контрабанды и серого импорта автомобилей. Вся подноготная воза иномарок, как наши журналисты регистрировали в Польше автомобили на решал и вели переговоры на границе. Далее в программе. Это Украина-Польская граница, а пограничный переход Рава-Русская на Львовщине. Такие километровые очереди здесь обычное явление. Если вы едете в командировку или собрались в Европу, можете простоять на этой границе больше суток. На других пунктах пропуска ситуация еще хуже. Транспортные засоби на польской регистрации в основном створюють черги на пункте рава Араворуська. За цей місяць ми проводили статисти статистику, і згідно статистичних даних, практично 50% транспортних засобів переміщуються в режимі транзиту. Наші находчеве соотечественники придумали доволі просту і банальну схему: як використовувати міжнародне законодательство для собственних потребностей. Цю Стамбульську конвенцію, ну, на мій погляд, зловживаючи певними моментами, певними правами, почали використовувати деякі з громадян нашої, нашої країни. Страны. страны, которые ратифицировали это международное соглашение, позволяют находиться на своей территории автомобилям с иностранной регистрацией. Простыми словами, в Украине без проблем можно ездить на таких машинах и ничего не платить. Дается право для дипломатов, для иностранных каких-то представниц, для иностранных бизнесовых структур, которые имеют тут бизнес. Неужели очереди на границе Украины с Европой создают иностранцы? Вовсе нет. Это наши земляки, которые ездят, к примеру, на польских номерах. Так что схема выглядит очень просто. Вы покупаете за границей автомобиль, находите иностранца, который согласится быть совладельцем машины, регистрируете авто за границей и ездите в Украине на иностранных номерах. А все для того, чтобы не платить денег за растаможку и налоги. Основный способ уникнения от сплаты податки – в ввезение транспортных средств на иностранные регистрации. Это когда гражданин оформляется как спив-властник в за кордоном на данного транспорта и возить его в режиме транзит. В этой схеме есть одна важная деталь. На таком авто нужно каждые 5-10 дней выезжать из страны. Мы анализировали за 4 месяца этого года, то у нас выходило 30 тысяч транспортных засобов, так в межах Львовской области. Бо они 30 тысяч транспортных засобов, они перетнули кордон за 4 месяца, десь в районе 480 тысяч раз. В Украине автомобилисты, которые не хотят или не могут растамаживать автомобили и платить официальные сборы, объединились в общественную организацию с красноречивым названием «Западноукраинская ассоциация собственников транзитных авто». На Львовщині координує координірують вот этот чоловік Роман Тузяк. Ми бачимо тільки один вихід з даної ситуації це легалізація таких автомобілів. узаконення. Активіст вважає, що суми розтаможки і налога потрібно понизити в кілька разів. Якщо взяти цю суму, що ви будете їздити на пересічку з Львова і розбити її на кількість пересічок там, на пальне, ви будете за ці гроші 10 років їздити. Ліга Романа Тузяка Станіслав Бучацький курюрує діяльність організації завтра в Івано-Франковській області. Сказалася така ситуація, що мені був потрібен автомобіль. Власне, серед того, що є на ринку, я достойних автовілів не побачу. Ті автомобілі, які в нас можна купити за ту цину, яка в мене в той час була на руках, це було або щось. З умовно вітчизняного, тобто вживаного, старого і ненадійного, ну або щось на іноземній реєстрації. Утверждають, українці їздять на машинах з іностранної реєстрації і не розтамажують автомобілі по банальній причині нет денег. Что у нас средняя зарплата в Украине, умовно, скажем, там 5 тысяч гривен, и это в лучшем выпадку, сколько років потребно потратить людині, щоб чтобы сплатила на новый автомобиль? Спорить с этими аргументами трудно. С другой стороны, это несправедливо по отношению к остальным автовладельцам. Одни покупают машины как за границей, так и в Украине, ездят с украинскими номерами и справно заплатив таможенные пошлины и налоги. Другие задешево покупают машины за рубежом, но вот в украинский бюджет не платят ни копейки. Количество автомобилей на неукраинских номерах впечатляет. Порядка 100 тысяч автомобилей – это только те, которые только официально ездят на пересечку. Заметьте, речь идет только о Львовской области. В масштабах Украины цифры в разы больше. За разными подрахунками, там, это может быть больше миллиона автомобилей. Арифметика несложная. Если количество этих авто умножить даже на маленькую сумму пошлин и налогов – тысячу долларов, получаем 26 миллиардов гривен недофинансирования в бюджет. Учитывая количество машин, становится понятно, что в соседних странах процветает огромная регистрационная империя местных решал. Отправляемся в Польшу, чтобы лично увидеть, как работают эти люди. Польские журналисты не один месяц исследуют теневые схемы. Одна из них – Биата Алиярка из города Пшеворск. Ну, это абсурд, когда кто-то один является совладельцем двух тысяч машин, по сути, настоящего флота. Но при этом он безработный. Это скандал. То есть скандал лично Люди. Такие люди официально безработные, а на самом деле приходят в коммуникационные офисы и каждый день регистрируют автомобили, берут за это по-разному. Все зависит от человека, на этом рынке есть конкуренция. Может, есть на этом рынке. беспокоит, что империя польских решал, а работает в тени. Я делала материал про человека, который брал по 400 евро за регистрацию одного автомобиля. Он делал это несколько раз в неделю и, конечно, очень хорошо зарабатывал. При этом он не заплатил ни одного золотого налога. Польская журналистка рассказывает о неком Кшиштофе Блоке. Беата установила, что он получает от украинцев за свои услуги по 400 евро. И таких барыг Руд, пруди. Они не платят ни копейки в нашу налоговую службу, и это преступление, потому что в такой ситуации поляки остаются в проигрыше. Ради эксперимента мы попробуем поставить авто на польские номера и посмотрим, как работают местные дельцы. приграничном с Украиной подкарпатском воеводстве это можно сделать практически везде. В так называемых отделах коммуникации, аналогах украинских МРЭО, решали на каждом шагу. К примеру, в Шеворске. Что ж, идем в гости. Это я регистрирую, почекайте, как Может, на улице? Тут чекают. Мы там все. Ну, то документы и таблица регистрации. Разумеете по принципу? Разумеете, очень хорошо.

такой себе семейный бизнес. а страховка не А страховка нет, тоже ваши тоже Каких-то три с половиной тысячи гривен и у вас польские номера. там точно не проблем, не а каких ты хочешь проблем? Не-не-не, ну, чи вы этим занимаетесь, ну, что-то все знаете. я тебе это пояснил, что я этим занимаюсь уже 10 лет. Что ж, пришло время открыть карты. заберите пожалуйста, я прошу, мы в публичном месте, вы поручаете роботі журналістів. вы, вы порушуєте польский закон. Прошу подъехать. Пане Анжелика, прошу подчеркнуть. Пане Анжелика. это гадных сонечек. Что такие? И пока задерживали нашего оператора, журналист долго бегал за Анжеем. Но тот, как видите, отказывался идти на контакт. Пан может поверить? Для чего пан то робит? Для чего пан то робит? отдел коммуникации Ярослава. Тут такой поток желающих, что только деньги считай. Будет часткарня, кебаб-бар, перука и обеспечение. Ага. И там моя жена сидит. Юстина. Дай документы. Потом можно зарегистрировать, а то у нас никаких проблем. На Не Нет наименьшего проблема, я тебя зарегистрирую. Будешь потом вот такой мягкий талон, uh -huh. И будет вписано, я буду тут, а ты увидишь, как украинец. Обычный семейный бизнес. Мужья регистрируют, жены продают страховки. Артур Кшичинский не скрывает, занимается этим много лет. Обратите внимание на мужчину, который, едва увидев камеру, сразу скрывается. Это тот самый Кшиштов Блок, о котором много писали польские журналисты. Он и дальше в пределе. Но выдержки решал Артура не хватило даже на две минуты. Мужчина говорит, что помогает нашим соотечественникам и не может понять, в чем проблема. Ukraińcy, jak jedzie na e, polskiej rejestracji, gdzieś tu w jest, oni naruszają ukraiński zakony, on oni nie płacą słowo. oni nie muszą płacić podatków. No ale pan pomaga im tam, że nie płacą ale to obchodzi, że oni nie płacą. Ale pan na to zarobi pieniądze. Ale czego oni nie płacą? Но почему на деятельность Тергашей не реагируют органы власти? К примеру, руководители налоговой. Без снимки, без четв, дурак. Я понимаю, но хотели бы, пожалуйста, простить комментарий. Я, пожалуйста, писал письмо, а я не понимаю, что пан не хочет нам дать комментарий. Понял, немец, прошу выйти. Можно? Хорошо, ну вот это

Tak wiem, to nie jest problem dla nas. Tak. Mamy stanowisko naszego ministerstwa, że nie jest to żaden problem. To jest rejestracja w Jarosławie, przemyślu, w Lubaczowie, tutaj w okolicznych. Tak? ale nie ma no, z tym problemów. Nie to jest, jest, to jest. Ale jak ja, no, ja może ja. jeden koleg, jedna ludzina ma na sobie zarejestrowana 100, 200, tysięcy? A to jego kolega jest z drugiego города, naczelnik отдела коммуникации Jan Biednarczyk. Он более резок з нами. А по чому пан накажемо? Я не мав почерпів. Я не мав. Я розумію, але польські і українські обивателі мають хоча послухати, що пан скаже на ті наші питання.

Похоже, тут ни сном, ни духом не знают о мутных схемах. Но, Но это есть нарушение польского закона. Той обыватель польский берет за то пеньонзы. А не, И не нет. платит деньги куда. Мы не знаем, что он больше. Но пан знает нет. это? Не, не, я не знаю. Я не знаю, что больше. А сколько я могу ответить?

Польская журналистка имеет свою трактовку действий польских чиновников. Хуже всего то, что они не реагируют. Как вы считаете, почему они не реагируют? Я думаю, что у них есть своя выгода в этом раз, они никак не реагируют. В полиции ситуации хорошо знакомая. Если речь идет о совместной регистрации жителями Украины и Польши машин на польские номера, необходимо подчеркнуть, что на территории Ярославского округа предписания допускают такую процедуру. То есть можно быть совладельцем тысячи машин законно. Полицейские знают о том, что здесь, на территории нашего округа, много таких людей, поляков, которые регистрируют автомобили таким образом. Одним словом, все законно. Я хотел спросить, а если поляк берет у украинца деньги за то, что регистрирует на себя, как совладельца машину, в этом есть преступление? В том есть

есть и другое объяснение процветания могущественной империи Решал. Финансовая выгода польских властей от регистрации автомобилей. Деньги, которые идут в кассы коммуникационных отделов. Что ж, подсчитаем. По подсчетам самих активистов организации ⁇ Завтра ⁇ в Украине может находиться до 1 миллиона машин на иностранной регистрации. Но даже если рассматривать намного меньшие цифры и отбросить авто на номерах других стран, пусть в среднем получим цифру в 500 тысяч машин на польской регистрации. Зарегистрировать авто в Польше стоит 200 злотых. Нехитрые подсчеты показывают, что украинцы только за регистрацию могли заплатить в польский бюджет 100 миллионов злотых или 680 миллионов гривен. Но и это не все. Всі розуміють, що ці зареєстровані машини це машини, які з податки сплачуються в Польщу, страхівки сплачуються в Польщу, техогляд робиться в Польщі. Відповідно, ці відповідно так само водії, які перетинають кордон, теж тратять гроші в Польщі. Тобто це їм тільки ситуація в плюс в даний момент, і тут, якби. я сомневаюсь, что держава зацикавлена в каких-то санкциях до этих людей. Считаем дальше. Годовая страховка в среднем стоит 700 злотых. Умножаем на возможное количество авто. 500 тысяч. Выходит 350 миллионов злотых или 2 миллиарда 380 миллионов гривен. И заметьте, последняя сумма – это поступление польским страховщикам только в год. Плюс каждый год с машины 100 злотых за техосмотр. Итого еще 50 миллионов злотых или 340 миллионов гривен в год. Теперь ясно, почему польские чиновники и представители властей так неохотно говорят на эту тему. В ситуации с иностранной регистрацией авто есть более изящное решение. Оказывается, можно вообще не ездить на границу каждые 5-10 дней. Каждому транспортному засобу Іноземець не резидент. Він в'їжджає, передає цей транспортний засіб в е, користування вже е, резиденту. Правозащитник Юрій Тенесійчук часто буває за рубіжом і ні раз наблюдав, як це працює. Достатньо часто е, українці користуються е, послугами іноземця. Це, як правило, соціально е, низькі верстви населення. За такий в'їзд платиться від 50 до 120 доларів. и иноземно сюда и, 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 и провоза автомобиль в Украину. Перед тем, как въехать в Украину, например, на польских номерах, вы находите иностранца, садите его в машину и пересекаете вместе границу. Тогда считается, что в страну въехал не резидент. Вуаля, и год ездишь по украинским дорогам без проблем. Но, конечно, есть свои нюансы. Есть трактование Митної служби, що кермувати таким автомобілем на митній території України, може тільки та особа, яка на ньому в'їхала. Но в нашій страні уміють обійти закон. Це також можна обійти, уклавши там формально якесь нотаріальне доручення, де особа, яка перетнула кордон, доручає особі, яка є співвласником цього автомобіля, право кермування. Активісти, которые представляють інтереси собственников транзитних машин, признают, така схема абсолютно нелегальна. З цих автомобілів вони ввезені на рік не резидентом, ввезені з допомогою різних схем сірих. Тобто, ну фактично, вони перебувають на території України незаконно. На ей схемі процвітає ще більш более бізнес. На цих людях можуть бути десятки, а то й сотні автомобілів вже ввезені. Ясно, что без участия таможенников и пограничников такие аферы провернуть сложно. Наши журналисты решили узнать, как это все работает, и мы снова отправляемся в Польшу. Приграничный городок Медыка. И хоть это уже не наша страна, вывески магазинов и объявления тут на украинском. Подходим к парковщикам, охранникам, спрашиваем у продавцов. Мы ищем тех, кто организует нам переправку машины с иностранцем на год. Через несколько минут нам указывают на неприметную пиццерию, мол, там помогут. Куда? Tak, może pani podkazać, bo nam powiedzieli, że można gdzieś popytać. Czy prowadzić samochód? Tak. Nie? Nie, na drugą stronę tam do parkingowych proszę pójść, on coś tam może zrobić. Słuchaj, jest Tu kiedyś no, je? było, ale już nie ma. No tutaj, zza ugla pomieszczenia naszych żurnalistów, okliknął nieprzymetny z widu parień. Tam nam Polika trzeba. Tu granicę już tak nie zajeżdżaj. Polika czysta, nie granicę, ty znajdziesz. Я отримую что за критое за 400-450 долларов. Заеду на Словака, на Игорь Ты понимаешь, что ты будешь сидеть в машине. Это то, что нужно. Человек в теме. Он знает, сколько и кому нужно замазать. На украинской стороне? Да. За то, чтобы бездорожье заехал 100 гривен пограничник, 200 гривен паспортист, 200 гривен контрик и 400 гривен метрик. Для того, чтобы повысить свой авторитет в наших глазах, Богдан рассказывает нюансы бизнеса. Это одна граница, которая заезжала в процентном спидвашню, через нее заезжало 70% машин, которые ездят по Украине сейчас. Заезжала в эта граница. И тишина на рик? Тишина на рик. Говорит, что через границу меды Кашегине. Сейчас организовать схему он не может, но сразу же предлагает другой вариант. Я з тобою сідаю, їду на Закарпаття. На Закарпатті ми заїжджаємо українською стороною, ти заїжджаєш на нейтральну. На нейтральній розвертаємося. Ти по виїхам в машині. Но. На нейтральній розвертаємося, садимо коня і людей, вибачте, слово конями називають. Добре, а, але, а там ви кажете 450 вам, а, а там ти все решта там. Я це все закрию. 450 це кінцева ціна. Богдан даже предлагает на выбор так называемого коня. И это на руку организованной империи польских решал. Их действия считают законными полиция, таможня и налоговая. Их бизнес известен начальству отделов коммуникации аналогом украинских МРЭУ. А еще от схем с иностранной регистрации машин. Огромную суммы попадают в страховые фирмы и польский бюджет. На теме зарабатывают украинские таможенники и пограничники. И только простые смертные люди страдают от завышенных пошин и налогов и думают, когда в Европу.